Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Новую коллекцию дома моды Max Mara Resort 2024 креативный директор бренда Ян Гриффитс представил как гармоничный союз высокого итальянского мастерства и скандинавского фольклора. В этом сезоне круизный показ решено было устроить не где-нибудь на южном курорте, а отправиться в более северную страну, а именно в Швецию, выбрав в качестве модной столицы город Стокгольм. Локацией для масштабного шоу выступила знаменитая Стокгольмская ратуша. Монументальное строение из красного кирпича с высокой башней, увенчанной золотым куполом. Это место известно многим не только как здание мэрии и одна из главных туристических достопримечательностей. Еще здесь ежегодно проходит грандиознейшее торжественное событие – Нобелевский банкет в просторном блю-холле с колоннами по периметру. Здесь чествуют лауреатов Нобелевской премии в области литературы и науки. Но теперь по широкой лестнице в зал спускаются модели в образах от Max Mara. И это совсем не случайно, ведь музой новой коллекции бренда стала Сельма Лагерлёв, знаменитая шведская писательница. Я думаю, многим из вас, друзья, знакома ее сказка про удивительное путешествие Нильса с дикими гусями. Сельма была первой женщиной, получившей Нобелевскую премию по литературе, и третьей среди женщин-лауреатов после Марии Кюри и Берты Зютнер. Сегодня Ян Гриффитс представил на подиуме комфортный и практичный гардероб, вдохновленный скандинавской культурой и однозначно связанный с уникальным местом женского триумфа. Как утверждает дизайнер, его желанием был уход от традиционной идеи курортных коллекций, целенаправленных на южный теплый климат. Гриффитс постарался воплотить в жизнь другую концепцию, утверждая, что нынешняя круизная линейка не предназначена только для курортного отдыха, где часто все сводится к куцым коктейльным платьицам и купальникам. Со слов модельера, это очень органичные вещи, которые при желании можно запросто упаковать в чемодан или же, напротив, отправиться в офис, а можно носить просто так, для настроения. Во всяком случае, как подчеркнул автор коллекции, скандинавская культура с ее волшебными мифами и легендами вводит Max Mara на новую территорию. В результате в модных ансамблях появились характерные для северных народов узоры, декоративные кисточки и мягкие помпоны, свитеры крупной вязки и шали-накидки, платья-рубахи с длинными широкими рукавами, ботинки на высокой шнуровке. На мой взгляд, скандинавские мотивы очень гармонично вписались в современную моду. Еще одна интересная находка – венки из бумажных цветов на головах у манекенщиц, выполненные в традиционной для итальянского бренда нейтральной графике. На мудборд креативный директор поместил изображение мини-жилетов, которые в коллекции нашли отклик в грубоватых безрукавных блейзерах. А знаменитые максмаровские пальто получили в качестве декоративной детали рукав баранья нога, отголосок из последних десятилетий XIX и начала XX века. К гардеробу времен шведской писательницы отсылают также и контрастные широкие мужские манжеты на нарядах из шифона и тафты, блузы с развязанным галстуком-бабочкой, что напрямую говорит о презрении Сельмы Лагерлёв к буржуазным условностям и смелому противостоянию туго затянутому в корсет обществу тех лет. В финале показа модельер приготовил для поклонников марки целую серию очаровательных нарядов с флористическими узорами. Не зря ведь круизная коллекция получила название «7 цветов». Это связано с народным праздником Швеции Днем летнего солнцестояния, одной из самых милых и романтических традиций собрать 7 разных полевых цветов. Местная легенда гласит, что любой, кому повезет найти по одному цветку каждого вида, должен положить их под подушку и тогда увидит во сне своего будущего возлюбленного или возлюбленную. Используя в качестве источника вдохновения целый гербарий и с тщательно прорисованными акварельными иллюстрациями, дизайнер по-новому подходит к цветочному принту. Одежда и даже обувь оказались буквально усыпаны яркими растениями, словно просторные луга в день середины лета. Часть образов здесь дополнили белые воротники и манжеты, что добавило в облик капельку городского шика. По завершению модного шоу
Ян Гриффитс с улыбкой отметил: «Этой коллекцией я провозглашаю дом Макс Мара достойным Нобелевской премии в области моды». И пусть сказано было все в шутку, но коллекция действительно достойна высокой награды за стать, поэтичность и спокойное совершенство. Приятного вам просмотра, мои дорогие зрители! Спасибо за теплые лайки и неравнодушные комментарии. Всем красоты, позитива и солнечного настроения!